сейчас начинает теплеть, всем охота вечером выехать на улицу, всем охота купить баночку пива, и все мы знаем, проблема какая, к чему я веду. К распиванию спиртных напитков в общательных местах. То есть я лично сейчас дам указание всем командирам подразделений не наказывать людей разговаривать с людьми, подходить с пониманием к каждому и объяснять, почему этого делать нельзя. Нельзя это делать, потому что выпивка это драка на улице, выпивка это воровство, поножовщина. Это огромная проблема, которую у нас ночной город страдает от этого. Поэтому я попрошу всех людей с пониманием, если кто хочет выпить, для этого есть отведенные учреждения, как рестораны, бары или дома перед телевизором баночку пива выпить. Реагировать адекватно на действия сотрудников. Если же сотрудник реагирует неадекватно, тогда уже обращаются ко мне. Но я лично даю указания всем командирам подразделений, изначально они составляют протоколы, мы сделали Допустим, мы отводим сегодняшнего дня две недели. Вот две недели будет предупредительный. Разоваривать. Если человек совсем уже выключит неадекватно, тогда будет приниматься мир. Но мое мнение, вы сами знаете, откуда я пришел, поэтому мое мнение такое, надо сначала разговаривать с людьми, пытаться настроить, наладить отношения.